Несмотря на перемирие, раненые в больнице Мечико не перестают поступать. Мы принимаем самых-самых тяжелых. И очень здорово, что сегодня европейцы, это эстонцы, и и латвийцы, и эстонцы сегодня берут наших раненых на реабилитацию. Они смогут получить этот курс совершенно бесплатно. Это очень большая помощь в нашей стране. Ну, в общем-то, вы практически это тяжелый, трудный процесс, да, ведь договориться Самое о... главное, что сегодня на уровне области, на уровне больницы Мечика мы смогли спасти этих ребят. Но помимо спасения, им надо вот дать возможность дальше влиться в общество, пройти реабилитацию и жить полноценно. Угу. То есть не берут люди лечить, а берут именно реабилитацию. И именно реабилитация, это, это именно вопросы, которые связаны с пластикой, они уже натренированы в этих вопросах. Mm. более тяжелая и грязная работа достается нам. Mm -hmm. Скажите, вот переговоры, это действительно сложный процесс за каждого практически, да? Да, я очень, очень благодарен, что сегодня наши руководители многое времени уделяют для того, чтобы эти бойцы, которые утратили часть своего здоровья, смогут получить лечение в лучших клиниках